Так, друзья, всем здравствуйте. Сейчас будем искать причину, что же стучит в моторе. Сейчас я, в общем, сниму колени, сниму головки, бак сниму и посмотрим для начала перекладку поршней. Так, значит, что видим мы после вскрытия? Зеркало вроде начало появляться. Поршень вот. Ну, минимально он играет, да? Но он не стучит вот пальцем даже. Сейчас второй. Вот второй ВМТ. Тоже по минимуму. Во. Я думаю, стучит не поршневая. Надо дальше смотреть. Короче, друзья, я нашел по ходу причину. Правый цилиндр в нижней мертвой точке. И в верхней тоже. Вот ВМТ. Короче, попробую поменять кольца. Этот цилиндр идеальный. Здесь надо попробовать поменять кольца. Может, спасет положение. Так, друзья, в общем, я снял цилиндр, кольца убрал. Короче, здесь какое-то пятно. И в цилиндре тоже похожее. Левый даже трогать не стоит. Левый нормальный. А вот правый. Попробую я все-таки новые кольца сюда поставить. Сейчас еще покажу, какие кольца и какой цилиндр. Вот все три кольца сюда воткнул. Зазор примерно миллиметр-полтора получился. В цилиндре тоже пятно вот, где мой палец, да, видно его. Сейчас фокус поймает, может быть, камера. О, вот так. Короче, попробую новые кольца. Посмотрим, что будет, результат какой. Ну что значит, вот они, новые кольца в цилиндре. Зазор неплохой. Короче, надо попробовать просто кольца поменять. И потом уже посмотреть, будет тарабанить двигатель или нет. Все, сейчас ставлю, собираю и посмотрим. Ну все, новенькие колечки на поршне. Сейчас буду ставить цилиндр обратно. Короче, собирать обратно.
Ну все, я поменял кольца. Чуть-чуть играет, но не стучит. Это я уже почистил просто от нагара тряпочкой с растворителем, чтобы смесь лучше загоралась. С этой стороны тоже. Но с этой стороны ничего не делал. Сейчас одинаково получилось. Короче, надо пробовать запускать мотор и смотреть, уже будет звук неприятный, стук или нет. В общем, друзья, возился, короче, с Явой. Ну, поменял кольца в правом цилиндре. Думал, калашматит правый котел. По факту, короче, запустил мотоцикл. Причем только с толкача он сейчас заводится. С лапки вообще не хочет заводиться категорически. Зажигание отстроено отлично. Нагар на свечах коричневый, да. Карбюратор тоже отстроен, все в порядке. Топливо подается, все в порядке, нигде не сосет. Не заводится из-за того, что не герметично, там кривошипная камера как раз между опорой в эти отверстия, образовавшиеся, да, ну, подсасывает, короче, воздух, гуляет из камеры в камеру смесь, и с лапки не заводится. А с толкача только вообще с полбрыка. Раз и все, и заводится сразу же. Ну, холостые, устойчивые. Ну, тарабанит. И тарабанит, я прислушался прям в алюминий по алюминию. Ну, явно центральная опора. Короче, сейчас что я хочу сделать? Вот избавиться от этого крыла, вот этого. Родное у меня есть, отпескоструенное. Специалист его покрасит. Я думаю, что в цвет рамы будет покрашено оно. Зеленое. Вот. И хочу разобрать двигатель, но это уже в следующем ролике вы увидите. Разберу двигатель и отдам картера, чтобы их сделали под монолитную центральную опору. И коленвал у меня есть еще один. Ну, у меня два коленвала. Вот этот достану как раз, когда разберу. Отдам специалисту, у которого его купил, чтобы он посмотрел на... Ну, мне не понравился центральный подшипник изначально. Походу, это все дело в нем. Если есть возможность заменить у этого специалиста, то заменит. Если что, есть еще один коленвал, который можно отремонтировать. Вот, все это будет в последующих роликах. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, друзья, поддержите лайками меня. Вот, всем всего доброго. Вот красавица пока стоит, но скоро начнет разбираться уже.